Бесшумный тактильный переключатель. Стем из полиацеталя, верхняя крышка поликарбонат, нижняя полиамид. 4 защелки и погнали вовнутрь. Из особенностей это, конечно же, позолоченная пружина 15 мм. Хотя плюсом это можно считать с натяжкой. Вот если бы была позолоченная замыкающая пластина, которая здесь классическая медная, то тогда это был бы однозначный плюс. Но что точно выделяет эти свечи на фоне подобных, так это их тактильность. Она здесь намного ярче, чем у многих тактильных переключателей. Это видно по кривизне ножек. Что касается тишины, так здесь тоже решение нестандартное. Вместо привычных силиконовых вставок мы видим подобие резинки, которая натянута по периметру направляющих.